Итак, здесь карты Таро ответят на ваши вопросы. Здесь я сделаю для вас старинную выкладку. Она состоит из 5 вопросов, из 5 частей, из 5 позиций. Первая позиция ответит на ваш вопрос. Что стучит в вашу жизнь? Я возьму 3 карты. Что стучит в вашу жизнь? Следующая позиция ответит, что гремит в вашу жизнь. То есть вот-вот хочет очень-очень скоро случиться. Что гремит в вашу жизнь. 3 карты. Следующие карты ответят, что на пороге стоит. То, что вот-вот на пороге стоит и хочет вам рассказать, что будет. 3 карты, что на пороге стоит. И еще 2 позиции, которые, конечно, все позиции связаны с друг другом, но вот эти 2 особенно связаны друг с другом. Что дверь откроет и что сердце успокоит. Итак, что вам дверь откроет? Здесь. И что сердце успокоит? Вот здесь. А я начинаю смотреть. Приглашаю вас устроиться так, чтобы вам было удобно, и вы услышали то, что вам необходимо узнать от Вселенной, высших сил, Творца, ваших ангелов-хранителей. То есть от высших сил, которые вам помогают. Первая позиция, что стучит. Во-первых, скажу, что мужчина, который вас очень любит и будет любить, потому что здесь карта Король чаш говорит о любимом мужчине и о мужчине, который готов посвятить всю свою жизнь именно вам. Поскольку чаша второй – это символ любви, ну а король, конечно, мужчина, да? Мужчина красивый, умный, харизматичный, может даже влиятельный, но самое главное, что его сердце полно любовью к вам. А также король чаш – это вообще удача в жизни. То, что жизнь вас любит и будет давать вам подарки. Еще в этом раскладе из 3 карт есть 2 карты, которые объясняют вам, чего не нужно делать, от чего нужно уйти, чтобы встретить вот такую любовь, счастье, как король чаш. Вам необходимо уйти от карты, которая называется 4 меча. Если вы видите здесь на экране, конечно, скорее всего, видите. Конечно, расклад можно тоже слушать, просто или мигом смотреть на экран, или вообще не смотреть, неважно. Эта карта представляет врагов. То есть людей, которые сами не знают, куда идут. Они идут в пропасть. Люди, которые не любят других, не желают другим добра. Это больные на всю голову люди, которые идут в пропасть. Часто такие люди копают яму другому и сами в нее же попадают. От таких людей вам нужно уходить, они вам совершенно не по пути. Еще есть 5 меча. А вот 5 меча – это такая тенденция, когда мы сидим у закрытой двери и жалуемся, что жизнь не случается или не радует нас, не балует. Но потому что мы сидим именно у той двери, которая для нас не открывается. Естественно, что у каждого человека есть дорога своя, дорога в жизни. По этой дороге человек как вот символически, это как большой дворец, да? Некоторые двери в этом дворце именно для нас предназначены. Они откроются нам в нужный период нашей жизни, мы получим изобилие, благословение от этих дверей. Но есть в нашей жизни такие двери, которые для нас не предназначены, они не должны нам открыться. Потому что мы не сможем с этим ничего сделать, или же это для нас вредоносно, не нужно, не обязательно. Очень часто бывает так, когда человек потерял ориентир в жизни, он продолжает долгие годы ждать, когда откроется та дверь, которую, может быть, вам навязали, такое мнение, что она должна именно для вас открыться. Ну, например, вам навязали профессию в детстве. Не потому, что родители были тонко чувствующими людьми и изучали к тому, к чему у вас есть наклонности, предрасположенности, таланты. А вас просто направили в то русло, где проще, удобнее, скорее. Ну, я свой пример только для примера приведу. Меня направили учиться музыке, потому что у меня тетя работала профессором музыки. Было очень легко, да, именно туда направиться. А это было не мое. У меня, да и слух посредственный. Но я путем математических формул научилась неплохо выполнять эту функцию, но я же потеряла очень много сил на это, и
это мне радости особо никогда не приносило. Хотя я сумела тоже оттуда добыть радость. Нужно добывать радость из тех карты, которые вам выпали, как говорится, да, таким образом. К чему я свой пример привела? Чтобы вам объяснить, что часто за нас выбирают, какой нам дорога идти. Или, например, мама вам сказала, ну стерпится, слюбится, других женихов нет, бери этого. А это вашу жизнь поломало. Потому что жить с нелюбимым лучше вообще одному. И такие моменты есть у многих людей. Я привела свой пример лишь только для того, чтобы вы могли себя узнать в этом примере и не сидеть у закрытой двери. И тогда у вас будет вот этот любимый человек, войдет в вашу жизнь и сделает вас обязательно счастливой. Кто имел уши, тот услышал. Да? Я считаю живые каналы карт. Что гремит в вашу жизнь? Вот-вот войдет. Во-первых, я скажу, что волнение, вот карта Луна, это волнение. У вас могут быть связаны с тем, что опять вам вот подбросили как бы этого ребенка, да? Вам подбросили эти обстоятельства, вас заставили идти по этому пути, вам навязали или мнение, или какие-то события в вашей жизни. Вам приказали, например, заботиться о вашей сестре. Но это же не ваша забота. Заботиться о сестре, правда? У нее отдельная жизнь. Кстати, сестры-братья – это не прямые родственники, кто не знает. Но это я пример только привела. Вам родители могли это навязать, потому что родители якобы хотят вас уравновесить. Вам начальник мог навязать проект, который вам не нравится. Или не по силам, или не в радость. Вам могли навязать домашние какие-то мыслекрутки, да, касательно вас. Ты, мол, скандальная и так далее. Вам могли навязать друзья мнение о вас, что тебе это платье идет, а это не идет. Вам что-то навязали, и вы нервничаете. Взвесьте то, что сейчас с вами происходит. И не нужно верить тем, что вам навязывают тем людям, а делать то, что вам в кайф. Потому что Луна, кстати, я астролог, я хочу сказать честно про Луну. Луна – это не только мама, это не только эмоции. Нет, это не только женская карта. Луна – это напитать себя же тем, что вам в кайф, то есть получить удовлетворение от своей жизни. Вот это Луна по астрологии. Самое главное. И свои таланты найти. Так что вот здесь ищите свои таланты, не слушайте никого, кто хочет вампирить, навязать вам их точку зрения. А теперь четверка. Вот здесь жезлов, это очень хорошая карта, четверка жезлов. Это тогда, когда вас любят, независимо от того, какая погода на улице. Погода на улице символически это другие люди. Другие люди с их обстоятельствами, обстоятельства жизненные какие-то, да, перипетии судьбы, но вас любят. И вы любимы. Вот что гремит в вашу жизнь, что вы будете с любимыми людьми, как в домике, как в крепости, как в защитной среде. Вы будете с любимыми людьми, и никто больше вам не сможет причинить зла. Вот эта карта, кстати, защита от негатива, вернее, это позиция. Луна вместе с двойкой меча. Двойка меча – это негатив, да. Луна – это карта магическая, которая защищает от негатива. И то, что будет, это будет у вас взаимопонимание и любовь с партнером. А также будет дом достойный, где вам будет хорошо. Прекрасный расклад. Теперь посмотрим, вот эта третья позиция говорит, что на пороге стоит. Что на пороге стоит, и хотела бы, чтобы вы это услышали, послушали совет этой позиции. Четверка пентаклей, стабильность в финансах на пороге стоит. Я буду смотреть только прямые в этих рамках, но если карта какая-то вышла перевернутая, значит так, нужно было. Прочту в начале в прямом, а потом еще и в перевернутом. Это тройка жезлов. Это перспектива на развитие в бизнесе, перспектива на развитие в профессии, в семье, также расширение семьи, внуки, дети, расширение жилплощади. Это очень хорошая карта. Это больше силы, больше здоровья, больше всего самого лучшего. Перевернутая, это все задерживается, но это обязательно будет. А теперь вот карта четверка пентаклей говорит о стабильности финансов прежде всего. И вообще пентакли – это помощники. Помощники, а также ценный материал, это другие люди, ценный материал. То есть у вас будет все хорошо, будет стабильное положение и в семье, и в работе. А я так сделаю, чтобы карта магически вам помогала. Карта смерть, старший аркан. Вы знаете, эта карта говорит о том, напоминает вам, что на самом деле вот такая интересная стабильность, мы все хотим стабильности, но стабильность должна быть активная. Карта смерть напоминает, что не бывает неактивной жизни, да? Там, где нет активности, есть смерть. То есть
Жизнь – это движение либо вперед, либо скатывание назад. А стабильного положения в жизни не бывает. Смерть напоминает нам, что да, будет стабильность в финансах, но продолжай развивать свои дела. Да, будет стабильность в любви, но продолжай работать над отношениями. Никогда не останавливайся. Такие мощные, очень-очень мощные советы карты дают. Немножко поправлю, чтобы было все вам видно. И буду смотреть позиции, эти две. Здесь что дверь откроет? Вот что откроет дверь в вашу жизнь, да? Смотрите, я хочу сказать вот что. Во-первых, будут какие-то новости очень хорошие. Видите, здесь голубь летит. Именно по символике этой карты. А вообще семерка пентаклей, она говорит, что все хорошо в свое время. Нужно ждать, пока плод созреет. Зеленый плод, он пользы никакой не приносит. Мы иногда торопим события, потому что хочется чего-то купить срочно. Вот эта карта предупреждает. Она говорит, что в этот период может захочется что-то купить, но плод еще зеленый. То есть, может быть, через неделю этот же товар будет со скидкой, да? Или же в другом магазине, может быть, этот товар будет по лучшей цене. То есть ни в коем случае не торопитесь при покупках. Плод созреет, тогда придет время покупать. И вы узнаете, будут такие свидетельства того, что плод созрел. Но символически я вам скажу, например, яблоко. Оно уже пахнет по-другому, да, оно ароматное, оно уже другого цвета. То есть вы поймете, будут такие свидетельства вам, что вот это платье именно сегодня нам нужно купить, эту прическу сегодня сделать, эту квартиру поменять. Ждите, пока плод созреет. Вы поняли, о чем я говорю? А карта Шут как раз об этом. Она говорит, будьте свободны от этих претензий жизненных, да? Будьте свободны от вот этого «хочу». Лучше смотрите на мир как на возможности, на поле вероятности. И в свое время каждый плод созреет, и вы в нужное время его приобретете. И что еще хорошего, что дверь открывает вам, это двойка чаш. Это вот именно созрел плод любви. Вот для многих это означает знакомство с мужчиной, для многих примирение с мужчиной, для многих это счастье в личной жизни, это счастье в делах. Это когда есть благодарные заказчики, хорошо идут дела в маленьком бизнесе, если у вас бизнес, или на предприятии. Это тогда, когда вы получили ту работу, которую хотели, купили тот дом или квартиру, получили визу, ценные бумаги. То есть вот эта двойка чаш – это самая лучшая карта в колоде. И она мне показывает, что вот вы и ваше желание, оно исполнится. Судьба вам дарит подарки. Также это подарки от любимых людей, родителей, детей, помощь высших сил. Это очень хорошая карта. Ну вот смотрите, сколько вам подсказок, да, прекрасно. И еще что сердце успокоит. Да? Я вот раньше всегда говорила, погадаем, чтобы сердце успокоилось. Это действительно важно, потому что магическая психология гадания – это психология древности. Это работает. А теперь еще на YouTube это вообще, безусловно, такая большая помощь всем людям. Итак, смотрим здесь. Смотрите, что ваше сердечко успокоит. Восьмерка чаш. Но это вот портал в изобилии. Даже видно, ворота открыты, и вы идете вперед. Впереди вас гора. А гора – это свершение ваше, это будущий успех. У вас в руке посох. Посох – это дополнительная поддержка, помощь. Поддержка близких людей, поддержка родственников, друзей, коллег. А также вот этот посох, он означает, что будут знания у вас, нужная информация. Эта позиция подводит итог всем позициям. И здесь видно, что вы идете к лучшей жизни. Открыты двери для того, чтобы реализовался ваш бизнес. Открыты двери для того, чтобы искать любимого, чтобы искать успех. Чаша – это то, что вы наполняете любовью. Это может быть ваша новая профессия, которая вам принесет огромные деньги. Это может быть новая любовь, которая вам принесет огромное счастье. Потому что 8 – это огромное что-то. Это портал в изобилии. Ну а чаша – это любовь. Так что у многих это успех в любви и в том, что вы на самом деле любите. Я здесь вижу еще 10 жезлов. Эта часто карта не понимается правильно, потому что у Райдер-Вейт, у основной колоды, на которой основаны все другие современные колоды, там человек несет 10 тяжелых жезлов, но куда он несет? Вот в чем вопрос. 10 жезлов – это ваш опыт, это ваше умение в профессии, это ваша внутренняя и внешняя красота, это благополучная семья, это благоустроенный красивый дом, это ваш опыт,
жизни, который вы несете к цели. И у Райдер-Вейт там впереди есть под горой, потому что под защитой стоит красивый дом с красной крышей. И туда человек несет свою ношу. То есть, другими словами, своя ноша не тяжелая. И своя ноша это как своя ниша в жизни, да? Ваша ниша не может быть занята. Потому что кто займет ваше место? Если вы его сами не займете, оно будет свободно, пока судьба до вас не достучится, чтобы вы заняли сами свою нишу. И на символике этой карты немножко видно, что человек идет своим путем. Несмотря что некоторые над ним смеются, для некоторых он безразличен, некоторые, может быть, даже и осуждают его за что-то, или некоторые пытаются его испугать. Но неважно. Это может быть вы, такой человек, который вот деловой, в костюме, женщина деловая, мужчина. То есть вы идете по своим делам. И все равно, что думают о вас другие люди, как они вам помогают или мешают, вы идете по своим делам. А раз вы идете по своим делам, вы придете к самым лучшим результатам. Вот такой расклад. И еще обязательно нужно знать, что расклады, они становятся такими, которые подходят вам как перчатки, когда вы свою ситуацию подстраиваете под карту. Потому что карта универсальная, как икона в храме универсальная. Но икона Богоматери разговаривает с каждым человеком на вашем языке и помогает ответить на вашу молитву. Икона это язык Творца с нами. Ну вот здесь вот это иконостас, да, домашний иконостас. Поэтому карты, вот они именно это и делают. Это тоже не меньшая духовность, чем в храме, даже больше. Потому что духовность в храме, она как бы касается всей национальности, которая верит в эту религию, да? А духовность Таро, она универсальна для каждого человека и подходит любому человеку на земле. Каждый человек, когда задает свой вопрос, карта отвечает на ваш вопрос. И то, что я говорю, вас будет обязательно касаться 100%. То есть задавайте свои вопросы, и то вот какую я карту разбираю, это ответ на ваш вопрос. Здесь еще одна карта, я должна сказать, это туз меча, и она, вот видите, лабиринт, и как бы это такая русская рулетка, попаду, не попаду. Вот иногда мы так живем по жизни. Попаду, не попаду, получится, не получится. Это нельзя так жить. Прежде чем использовать этот меч, прежде чем делать движение, экшен, какое-то действие, нужно всегда взвесить за и против. Нужно всегда проанализировать ситуацию, получить достаточно информации по тому или другому вопросу. Например, вы покупаете дом, вам нужна настоящая информация, а не только информация от продавца, естественно, да, потому что продавец, у него цель продать. Но это правильная для него цель, но это неправильная для вас цель. Для вас цель правильная, это выгодно купить. Ну, ладно, выгодно, хотя бы купить, чтобы была честная цена, например, да. И для этого вам нужен независимый эксперт. То есть, ну, теперь это Google, независимый эксперт. Можно всю информацию узнать об этом доме, о других домах. Но это я пример привожу только в домах. Вы знакомитесь с мужчиной, вам нужно получить независимую информацию. Нет его мамы, какой он хороший, нет его бывшей, какой он плохой, а независимую информацию о нем. Что он за человек? Какие у него корни, какая у него наследственность, какой характер, какие у него внешние признаки видно. Ну и хорошо, что хоть внешне видно, да. Все остальное человек может спрятать, а потом проявиться. Так что здесь вот эта карта туз меча говорит, что получите информацию, соедините все вместе, проанализируйте. Критическое мышление – это карта критического мышления. И тогда вы не сделаете неправильную покупку или не будете общаться с неправильным для вас человеком. Ох, какие хорошие, мощные подсказки, я очень довольна. То есть, смотрите, все, что вы пожелаете, спросите, и карты абсолютно четко вам ответят на вопрос. Мои слова – это были ответы, а уж каждый вот поймет их по-своему и правильно сделает. Потому что все должно пониматься по-своему. Я, в свою очередь, хочу сказать, что вот этот расклад, он очень четкий, честный, и я уверена, что принесет вам пользу. А я вас очень люблю, забочусь о вас. Для меня вы
это моя семья. Так что, если хотите побеседовать с честным, преданным другом, приходите, пожалуйста, на мои расклады. А еще приходите на расклады, конечно, чтобы получить подсказки от карты, с пользой для себя провести время. Подписывайтесь на канал. Естественно, расклады я делаю для подписчиков. Это не на канал вы подписываетесь, а подписывайтесь на видео, которые вам помогают. Видите, какая разница есть, да? То есть вы делаете это для себя. Пальчик вверх, если понравилось. Огромное спасибо. Пальчик вниз, если не понравилось. Пальчик вниз можно поставить 2 раза, чтобы сбить вот это, ну, что там, эмоция какая у вас есть. А я вас всех люблю, обожаю, всех друзей обожаю и желаю всем добра и счастья. И увидимся тогда, когда вам понадобится помощь или беседа с честным, преданным вам другом. Я знаю, что мы еще увидимся. До новых встреч, друзья!